сейчас у меня хорошо. Ой, как они наложились. Красиво снимают здесь. Там не видно из-за деревьев. А здесь красиво. Ой, какие салюты. Глянь. Кустиками. Здесь функция салюта есть. С днем Смоленска, днем освобождения Смоленска. Ура! Красиво. Многие снимают салют и выкладывают их, потом показывают. Ну опять пошли кустики такие, как цветы. Красиво. Но я сначала не успела. Стала грохотать. Пока камеру эту навела, не успела. Раньше видно было, а теперь этот дом поставили этот. Там же у нас в середине еще было. А так теперь только здесь сбоку, еще там далеко на Покровке. Ой, какие большие, большие, большие. Красота. Пушка. Не, мне уже не мешает. Красота. Ой, как красиво. Ну, вот тут они поля, как красиво слева. Красиво. О, грохот. Все коты попрятались, собаки тоже. И бомжи, небось, нырнули куда-нибудь со страху. Меня их не испугаешь салютами. Самое красивое, наконец-то. Бедные звери смоленские. Все попрятались. Надо написать конец. Смотри, сколько дыма вон там плывет. Даже он луну прикрыла. Луна была, да? Ну вон она. Ну ладно. Я не вижу ни луны. Да прямо вон.